Вот мы варим картошечку, поставили, а малыши ходят и носят нам палочки. Я сейчас покажу, где мы их носим. Идем посмотрим. Мы тут лазим и их находим. Вот уже сколько нас собирали, много. Это я. И вот еще. А я ладно собирал. Нет. Вот и Слава много столько насобирал. Надо, чтобы сварилось вкусно, а то мы уже проголодались на природе. Да. Хотим кушать? Мы устали. Да. Вот, собираем. Мама, дивись, сколько я багато нашел таких тоненьких. Да, они будут хорошо гореть, тоненькие. Только я не сможет достать, наверное. Ну, куда можешь, туда доставай, а то еще свалися. А я тут, мам. Я тут. А, Аня куда аж залезла. Сейчас распалим костер, пожарим мяско, покушаем. И потом поплывем на лодочке. И мы вам покажем, как мы плаваем. Да. Только мама с берега будет снимать, а то еще утонет наша видеосъемка. Там уже булькает картошечка. Малыши проголодались, плачут. Когда же, когда? Вот, скоро-скоро. Еще чуть-чуть совсем. Хорошо так. Ветер утих, тепло стало. Наш папа рыбку ловит. Хотим уху тоже сварить. Посмотрим. Ну что там, рыбак? Еще нема, не клюет. Ах, рыба, спряталась от нас. О, еще насобирала. Ну давай, складывай Я это еще возьму. наши. Вот сколько у нас уже. Пойду еще попробовать. Привет. Привет. Как тебя там? Получается? Да, богато уже насобирал. Уже много? Тут где-то аисты летали. Сейчас нету. Улетели куда-то. Ну все, уже хватит, труженики мои. Достаточно полена. Нет, ты еще хочешь? Да. Тебе что, понравилось? Еще найдем. Ну давайте еще. Много не мало, пригодится. Вот. Может, папа рыбку словит, а и будем уху варить. Как-то там возьми. Я там еще возьму. Смотри, не свались там в воду, а то будешь сушиться. Попытаюсь не свалиться. Ну хорошо. Давайте, до следующего видео мы вам покажем, как мы на лодочке будем плавать. Да, Анюта? Пока! Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить новых видео. Всем пока-пока! Пока-пока! До скорой встречи. Мы скоро увидимся.